Мы идем, мы команда, мы готовы, мы поможем, мы идем. Бывает всем непросто, но если ты в отряде, ты через все преграды пройдешь. Лишь будь всегда готов ты прийти друзьям на помощь, тогда ты точно не пропадешь. Раз, два, три, путь! Лео мудрый предводитель, Кэш быстрее всех примчится. Тимми доктор с добрым сердцем, Мамбо сил не занимать, может Эцио летать. Мы команда, мы готовы, мы поможем, мы идем. Мы команда, мы готовы, мы поможем, мы идем. Да, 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 мы идем. Да, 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 мы идем. Вот наш отряд. Отряд А. Кто стучит в дверь? Ха, с уборкой покончено. Ой, ой. Кэш! Ого. В магазине кто-то посторонний. Он что-то украдкой ищет. Это вор? О, он идет сюда. О, Это Оливер. Мы думали, что ты вор. О, я просто убирался в дедушкином халате. Вы были спокойны и наблюдательны, когда увидели незнакомца. Молодцы. как моя машина могла сломаться? Ух ты, мой самый любимый змей! М? Кто же это был? Я оставила змея снаружи. Ай! Мой змей! Клоун! Мама! Что случилось, Мэри? Сестра, я забыла на улице змея, а в дверь стучится странный клоун. Он меня очень напугал. Я никого не вижу. И твоего змея тоже. Мой змей потерялся. Ах, О, сестра! мне пора в школу. К сожалению, я не могу остаться с тобой. Ты уверена? Оставишь прелестную пятилетнюю девочку дома одну? Что мне делать, если в дом вломится кто-то плохой? Или если вдруг начнется пожар? А? Ах. Нет, я не могу оставить тебя одну. Вызовем отряд А. Отряд А, собираемся! Мы получили сигнал бедствия от Энджел. Надо присмотреть за Мэри и найти ее воздушного змея. Хорошо, Оливер. Тимми, мы с тобой присмотрим за Мэри. Эцо, а ты поищешь змея. Так точно! Пожалуйста, позаботьтесь о Мэри. Не волнуйся, мы поможем. Мэри, веди себя хорошо. Пока. Эцо, начинай поиски змея Мэри. Да, капитан. Давайте пока вместе поиграем в прятки. Согласна! Где же этот змей? А? А? Я знаю, где ты. А? Попался. А?
Мэри, иди к себе в комнату. Открываем. А, вон он. Отследи его на радаре. Да, капитан. Он забежал в переулок. Активировать поисковый радар. Стоять! Руки вверх! Прости меня, я ошиблась. Странно. Он должен быть здесь. О? О. А? А? А. Эй? Эй? А. А? Эй? Куда же он делся? Пока, Тимми. А? Пока. Пока. Радар не работает. Его область поиска и точность барахлят. Лео, у меня есть предложение. Соедини командор Тэй и Джамбо. Хорошо. Дэш, можешь приехать присмотреть за Мэри? Подготовить автомобили. Есть! Мы команда, мы готовы, мы поможем, мы идем. Бывает всем непросто, но если ты в отряде, ты через все преграды пройдешь. А, вижу его! Предоставь это мне. Мой мотоцикл скорой помощи четко отслеживает цель. Постой! А ну остановись! А? Активировать водораспылитель! Джек? Что ты делаешь? Прости, это недоразумение. Ничего страшного. Моя компания попросила нас одеваться в костюм клоуна, чтобы радовать клиентов. Простите, что напугал Мэри. Ну почему ты убежал, когда постучал в дверь? И игнорировал, когда я звала? Я постучался и долго ждал, но дверь не открыли. И я побежал, потому что моя машина сломалась, а у меня много доставок. Я не слышал тебя, потому что слушал музыку в наушниках. Теперь всё ясно. Ты больше не напугана, верно? Но мой змей... Лео, я нашел змея! А? Но на помощь! Помогите! Эцио, какая твоя любимая еда? Можно отвлечь птичек их любимым лакомством! Прости, он порвался. Спасибо, отряд А. Это я виновата, что потеряла его. Кстати, вот ваша сегодняшняя посылка. Это от мамы. А? Ух ты! Какой красивый! Да, ура! У меня новый змей! А? Новый змей Мэри такой красивый. Ай! А, Дэш!
Оливер снова убирается в халате дедушки. Оливер! Это дедушка! Расслабьтесь. Просто в таком виде есть мороженое еще веселее. Поищу еще что-нибудь вкусненькое. Ха-ха. Дедушка Оливера всегда любил поесть. Обратимся к энциклопедии безопасности. Можно посмотреть сегодняшний отчет о безопасности? Конечно! Если вы дома одни, никогда не открывайте дверь незнакомцам. Можете посмотреть, кто к вам пришел через глазок в двери. Если вас преследует незнакомец, обязательно позовите на помощь. Не забывайте эти правила, тогда плохие люди вам не угроза. Всегда помните о правилах безопасности. До встречи в следующий раз! Отряд А всегда вам поможем! Закуски дедушки Эндрю. Оливер, что ты ищешь? В коробке была бутылка красного вина для дедушки. Красное вино? Эти чипсы уже просрочены на полгода. Если их съесть, может заболеть живот. И эта газировка тоже. Надо их выбросить. О, давай я и вино тоже выброшу. А? Почему? Потому что это вино произведено 5 лет назад. Оно наверняка просрочено. Его надо выбросить. Красное вино может долго храниться. О, Что я здесь делаю? Эндрю, какое вкусное пирожное. Заходи ко мне снова. Ладно, я сегодня дежурный. Мне надо идти убираться в классе. До свидания, Эндрю. Не забудь взять мне пирожные. Пирожные дедушки Эндрю просто объедение. Хорошо, не забуду. Привет, Лили. Что будешь брать? Я взлетаю! Я мечтаю стать настоящим пилотом! Пенш, а ты кем хочешь стать? Пенш! Пенш! Ты в порядке? Я не нарочно. Испугался. Не смешно. Конечно же, я мечтаю стать гурманом. Гурманом? Буду зарабатывать много денег тем, что буду есть вкусные блюда. А потом? А потом буду на эти деньги покупать еще больше вкусных блюд. Это идеальная работа для тебя. Ленивые мальчики не становятся гурманами. Сейчас мы все уберем. У нашего гурмана заболел живот? Пенш, ты снова меня обманываешь? Я совсем легонько ударил. Не ври. Нет, мне правда больно. Что случилось, Пенш? А? Пенш? Живот болит. Как он мог так внезапно разболеться? Идем, я отвезу тебя в ближайшую больницу. О, нет. Сейчас вечерний час пик. На дорогах всюду пробки. Вызовем отряд А. Ну, конечно. Отряд А, собираемся! Монике нужно отвезти Пенджа в больницу. Но сейчас повсюду пробки. Им нужна наша помощь. Да, Оливер. Джамбо. Командор А! Трансформация! Тимми, позаботься о Пенже по дороге в больницу. Не волнуйся, Тимми поможет. Пенш, постарайся вспомнить, что ты сегодня ел. Ах, да. Я только что купил пирожное в закусках у дедушки Эндрю около школьных ворот. Это может
может быть бактериальная инфекция. Нельзя покупать еду на придорожных стойках, как бы аппетитно она ни выглядела. Сначала поедем в больницу, а потом отправим пирожные в лабораторию на проверку. Отряд А, вперед! Ух ты! Я тоже хочу, чтобы у меня болел живот, и меня отвезли в больницу на командоре Э. Когда у тебя правда заболит живот, ты передумаешь? Привет, отряд А. Подходите, угощайтесь пирожными. Я сам их приготовил. Дедушка Эндрю, вообще-то мы... Мои закуски не для прибыли. Просто выйдя на пенсию, мне захотелось угощать людей чем-то вкусным. Дедушка Эндрю! Да ладно тебе, не отказывайся. Ну же. Ну давай, открывай ротик, а? О, Недавно Пенджа отправили в больницу с болью в животе. о, как он чувствует себя сейчас? Намного лучше. Врач сказал, что он съел что-то не то на придорожной стойке. И вот мы подумали... Что? На какой придорожной стойке? Соблюдать чистоту – это самое важное. На вашей стойке. На моей стойке. В моих пирожных нет ничего плохого. Я соблюдал все санитарные нормы. Судя по лабораторному анализу, эти бактерии были в твоем пирожном, дедушка Эндрю. Ну, конечно. Наверное, я по ошибке взял просроченную муку. Нужно срочно ее выбросить. Дедушка Эндрю, кто еще сегодня покупал ваши пирожные? Эцио, предупреди наших соседей, чтобы они не ели пирожные. Тимми, ты поедешь со мной проверять срок годности муки в кладовой дедушки Эндрю. Да, капитан! Лили купила пирожное! Ух ты! Игрушки в виде меня! О, нет, где Лили? Ну вот, я ее потерял. Эльза, что ты делаешь? Ну, я только что купила пирожное, но забыла, что я сейчас на диете. Так жалко его выбрасывать. Это пирожное аппетитнее тех, что приготовил дедушка Эндрю. О, Эцио, может быть, ты его хочешь съесть? Нет, нет, я сейчас на службе. Как вкусно! Кстати, ты не видела Лили? Эльза, я готова. Можем идти. Лили, а где пирожное, которое ты купила у дедушки Эндрю? О, Эцио, Эльза попросила купить для нее пирожное. А я совсем забыла, что я на диете. Ты что, выбросила его? Нет, нет, не выбросила. Я отдала его Эцио. Правильно сделала. Идем. Пока, Эцио. Вот и кладовая дедушки Эндрю. А где мука? Эй, нашла! Вот она! Срок годности еще не вышел. Сейчас проверю другую пачку. Тимми, осторожно! Я ловлю! Ой. Отойди! Как здесь грязно! Вообще, эта мука довольно свежая. Странно, мука в порядке. Эцио съел пирожные, и все хорошо. Почему же у Пенджа заболел живот? Согласно отчету из больницы, бактерии, которые вызвали боль, были найдены на руках Пенджа. Пендж не помыл руки, прежде чем есть пирожные, и живот у него заболел из-за бактерий с его рук. О, теперь понятно. Мы ошибались насчет дедушки Эндрю. Простите.
Вас ошибочно обвинили из-за того, что я не помыл руки перед едой. Ничего страшного. У меня нет лицензии на торговлю закусками, так что я закрою стойку. Что? И мы больше не будем есть ваши пирожные? Бета предложил мне выпекать пирожные в магазине Брайана. Теперь я сертифицированный повар. Прошу, угощайтесь моими свежими пирожными. Сначала помой руки. Обратимся к энциклопедии безопасности. Можно посмотреть сегодняшний отчет о безопасности? Конечно. Дети, будьте внимательны. Не ешьте просроченные продукты. Это может навредить вашему здоровью. О, Обязательно мойте руки перед едой. Вот так. Нет, неправильно. я знаю. Нужно мыть руки тщательно, потереть друг от друга ладони в обе стороны, потом промыть тыльные стороны и пальца, затем круговыми движениями протереть центр ладони. Не покупайте еду на стойках без лицензии. Если вы съели что-то не то, сразу же обратитесь к врачу. Всегда помните о правилах безопасности. До встречи в следующий раз. Отряд А всегда вам поможем! Озвучено по заказу CLS Media в 2021 году. Когда все непросто, прошу, не бойся, ведь я буду рядом.